этого дня 50 лет ждал. Ты не такую у меня на коленях просить будешь, умолять будешь. А твоей самотой я все тоже. Очхала я на таких князей. Ну,
Эй, Яков, скажи, за кого ваша Сона замуж выходит? За князя его. Ну? Его раз кудахтали. Подумаешь, князь, к нашей Соне русский генерал сватал. А почему же она на генерала не пришла? Военная тайна. Молодую, красивую, богатую сосватала. А ты попробуй, как я, кривую, косую, хромую. Люди, слышите, люди, грабят. Среди бела дня грабят. Ты кому дорогу перебегаешь? У кого клиентов отбиваешь? Я тебе сейчас все бока оторву. Я такой чехобиль сделаю, что тебя никто замуж не возьмет. Ни в одну больницу не примут. Ты порока будешь, лишь не поду. Как не лайся, не ругайся, прямо в рай я попаду. Что у тебя жены, я у прокаженный. Лысый, кривой и хромой, ты герой. А вот тебя так даже горбатый, даже без ноги, кто мне возьмет? Помогите, разнимите, что стоите, вай-вай-вай. Если женщины дерутся, лучше в драку не вступай. Нет, не растем тот, кто мне запьет рот, кто со мною хромою вдруг спорить начнет. Здесь такая декламация бывает. Ладно, оставайтесь.
Я буду читать за молодого графа, а вы за его кузину. Дорогая, я люблю тебя. Я не могу жить без тебя. Я тоже, дорогой. Но отец никогда не позволит мне выйти замуж за бедного учителя. Подождите. Подождите. О, граф или учитель? Если граф, почему бедный? А если учитель, почему граф? Не знаю вообще. Здесь так написано. Дорогой, вчера к отцу приходила сваха. Меня хотят выдать замуж. Это тоже там написано. Не нравятся мне эти выражения. Займемся лучше танцами. Хорошо. Бабушка, только вы зависайте, пожалуйста. На место не хватит, на танцах. Ломина Христина здесь сто человек лезгинку танцевали. Но мы будем танцевать на лезгинку. Авай, этот танец требует простора. Амикит требует, чтобы я с зоны глаз не спускала. Итак, бой! Охрани за тебя! А теперь вот танцует вся Европа! Фигура первая. Дама кладет кавалеру руку на плечо. Кавалер нежно обнимает ее за талию. Ай! Что делает, бесстыдник? Иди туда! Ты эти фигуры на моей фигуре наступай! Сказал ни одного мужчины близко к тебе не подпускай. Видишь замуж, любые фигуры выделывай. Ну, что стоишь, бери меня за талию. Что ты там ищешь? Простите, но вот мне талии. Бери за то, что есть. Танцуйте так, свободный шаг. Лежать размеренно прошу. Теперь фигура номер пять. Старайтесь медленнее дышать. А я и так едва дышу. Теперь фигура номер семь. Она легко дает совсем. Вот семь, смотрите, все прошло. За пируэт, за пируэт танцует во все белый свет. Какой там свет, глаза темно. Кури стою, он на другом, а между нами туман. Конечно, если призыва
посмотрите, есть маленький дефект. Ноги немножко кривые, зубы немножко вставные, но это ничего. Он все отремонтирует. Замолчи! Ты главное скажи. Князь он, его сиятельство князь Вано Пантиашвили. Что это с ней? От радости, наверное. Учитель, что стоишь? За водой беги, Не могу, ноги онемели. Останься, наверное. Я не ослышался. Как его зовут? Ай! Его сиятельство его зовут. Князь его зовут. Вано Пантиашвили его зовут. На самом деле, такой человек согласился. Мама! Я сейчас уезжаю в горе и по срочным делам вернусь завтра. Прими князя как следует, по-французски, а-ля фураж. О! О! Иже, молчи, потом коленом вчера на суичке не рванет машину. Суинда ворвалась, кто это такое? Это как лошади стоя. Мама! Шушка! Учитель, ты тоже на французский нажми. У князя первое условие, чтобы жена все по-французски умерла. О, Ако! Ако! Пошли! Ай, бабушка! Если б я знал, если б я только знал, я ни за что не вытащил бы его сегодня из грязи. Твоего жениха, князь Пантиашвили, твой дядя. Украсть коня. В небе чистом, в небе ясном, вдруг промчатся облака.
в жизни нам всегда для счастья не хватает пустяка. Как тут быть и что тут делать, не придумано людьми. Есть любовь, так нет денег, деньги есть, так нет любви. Без любви белый свет, как без солнца рассвет, как костер без огня, как джиги без коня. Без любви белый свет, как без солнца рассвет, как костер без огня, как джиги без коня. Солнце рассвет, как костер без огня, как жизнь без коня.